раз, два становилось такое время года, что нужно сложить все неудачные стихи. Хлюпает шапка, носки загребают воду. Нужно сложить шапку, стихи и носки. Я проверяю предметы, имеющиеся в наличии. Я их складываю на чашечные весы. И раз, проглатываем слово косноязычие. И два, и начинается новый язык. А тем временем года на небе вешают воду. Раз, два, проверяется наличие диалога. Предметы имеются в наличии, как идиоты. Я надеваю носки на свои ноги. Я хотел сложить, проверить, сложить снова стихи, плавно перетекающие в слюну. И раз, проглатываем это слово, то ли хлюпает нос, то ли шлюпка гребет по дну. Коллеги, я смотрю, как идет град. Ветви деревьев говорят в саду. И я смотрю на сад, предоставленный падающему льду. Устройство этих ветвей памяти говорит о далекой душе твоей, которая снова молчит. В этот момент мы все равны. Космонавты летают вокруг Луны. Тающий снег окружает лужи. Дальше мы будем, кто лучше, кто хуже. Улетят космонавты к далеким планетам. В лужах за ночь растает вода. Неужели я тогда не смогу называться поэтом? Окончился зимний день головой в колесо. Нигде нет машин, электричек. Который час? Свет витрины попадает тебе на лицо. Нигде нет женщин, мужчин, не считая нас. Может, кто-то еще проскочит вдоль света витрины у твоего лица, молча или не молча, словно камень, вылетевший из колеса. Все животные торжествуют, шумят. Из твоих рук ожив вылетает стриж. И я, конечно, безумно рад, что ты здесь рядом со мной стоишь. Среди страшного шума, бесконечных миров, спрятанных, свернутых за луной, я буду ждать новых даров, и ты будешь ждать вместе со мной. Все растения качаются за твоим окном. Они боятся, что будет пожар. За моим окном золотым огнем загорается новый солнечный шар. И животные торжествуют, шумят, и растения качаются в тишине. И в далекой пустыне горит закат, с давних пор полюбившийся мне.